Следующий докладчик у нас Екатерина Михайловна. Как раз таки уже пошли наши столичные коллеги. Лоцманова Екатерина Михайловна сейчас нам будет рассказывать о бумаге современных документов, настоящее и будущее. Вы нас слышите, Екатерина Михайловна? Прекрасно слышу вас. Сейчас начнем показ. Да, приглашаю вас для доклада. Мы все внимательно слушаем. Да, сейчас организационный момент. Ну все. Вместе. Спасибо большое. Значит, очень хорошо нам рассказал наш коллега. Я очень рада, что он согласился выступить. Наши семинары надо как-то оживлять. Я думаю, что этот легкий оживляж как раз и был. Мы должны понимать, как сейчас изготавливают бумагу и из чего. А я хочу песню продолжить. Это наша долговечность. То, что, в принципе, не учитывается при производстве бумаги. В общем-то, помимо той долговечной, которой сейчас тоже немного скажу. Поэтому мы с вами знаем, что долговечность – это камень преткновения, и мы должны либо обеспечивать вот эту долговечность какими-то техническими способами наших документов, либо промышленность каким-то образом нам помогать и изготавливать бумагу хотя бы частично, которая обладает определенными требованиями. Значит, и мы знаем, что долговечность бумаги – это способность бумаги сохранять стабильно свои свойства. Но есть еще и технический термин долговечности. Это свойство любого объекта сохранять работоспособное состояние до наступления предельного состояния. Я его специально сюда включила, потому что вот это понятие «предельное состояние» дальше мы с вами и увидим. При установленной системе технического обслуживания и ремонта. Вот это как раз наши условия хранения, различная реставрационная обработка. То есть, в принципе, бумага и все остальное, они как-то между собой связаны. Значит, есть такое понятие, как бумага длительного использования, где, в принципе, можно увидеть на упаковках символ долговечности, да, горизонтально лежащую восьмерку. Значит, ей дали такой термин, как бумага, которая при многолетнем хранении в библиотеках, архивах, других специальных заведениях незначительно или совсем не изменяет свой химический состав и физические свойства. Очень оптимистичный такой термин, но мы понимаем, что как любой объект, особенно органической природы, все старится, и бумага тоже, так же, как и мы с вами, органические объекты, ровно по тем же механизмам, как и мы. И, значит, наш документ на бумаге, как мы сейчас именно об этом говорим, должен сохранять свои пользовательские какие-то характеристики для удобства пользования, то есть и для обращения читателям, и для копирования на другие носители. Вот этот ГОСТ, про который я говорю, можно закрыть, значит, секундочку сейчас на экране. Угу. Бумага для документов. В этом стандарте указан определенный перечень свойств, которые бумага долговечная которому должна соответствовать. Это прочность бумаги в данном случае, которая выражается сопротивлением раздиранию. Для бумаги массой 70 грамм на квадратный метр, 350 миллиньютонов. Минимальный щелочной резерв бумаги 0,4 моля на килограмм по карбонату кальция. Почему по карбонату кальция? Потому что, как вы уже слышали, в бумаге используется мел как наполнитель. Сейчас достаточно широко. И природный, и переосажденный. Дальше максимальное содержание окисляемых веществ. Их должно быть очень мало. Определяется по числу капа
определенным методом химическим, и это число должно быть меньше 5. Вот этот пункт говорит о том, что в этой бумаге не должно содержаться никакой древесной массы. То есть даже если она вот таким химическим способом произведена, как мы с вами сейчас вот слышали от предыдущего докладчика, все равно остаточный лигнит достаточно высокий, и он не соответствует тому, чему должна соответствовать беленая целлюлоза. То есть это требование к беленой целлюлозе. И дальше максимальное, минимальное значение pH от 7,5 до 10 здесь указано, даже не от нейтральной, от 7. Что еще нужно сказать? Извините, что-то у меня не движется никуда. Вот. Помимо того, что здесь на механическую прочность сопротивления раздиранию заложено, я хочу сказать, что мы, как консерваторы, уже много-много десятков лет исследующие бумагу, пользуемся сопротивлением излому. И в инструктивно-методических указаниях к предыдущему ГОСТу консервации документов общие требования 90-го года, они отдельно были изданы, там прописано, что снижение механической прочности, это сопротивление излому, сопротивление разрыву, после искусственного старения, при 100 градусах, не должно превышать 50%. В этом случае мы считаем, что бумага долговечная. Но если говорить о предыдущем ГОСТе, на долговечную бумагу, там есть определенные приложения, в котором есть рассуждение о старении. О старении искусственном, но при 80 градусах Цельсия и 65 влажности. Значит, там говорится о том, что не должны сильно меняться свойства через 24 суток старения. Но, в общем, вот именно по этому ГОСТу мы не можем ни на что ориентироваться, потому что они сами не сориентировались ни на что. Он такой очень такой описательный, я бы сказала, ГОСТ. И там каких-то жестких моментов по старению не прописано. Вот у нас исключительно вот эти инструктивно-методические указания. И, кроме того, есть зарубежные работы второй половины XX века, где на основании экспериментальных данных считается, что 3 суток старения – это 25 лет естественного старения равно. Но все это, я бы сказала, довольно относительные вещи, но, по крайней мере, как-то мы можем, это следующее, ориентироваться на это. Значит, говорили в предыдущем докладе о композиции бумажной массы и о химических добавках. Значит, конкретную композицию комбинат не раскрывает, и он имеет полное право на это, но мы с вами поговорим вообще о этих химических добавках. Но прежде всего нужно сказать о целлюлозном волокне. Сейчас очень активно, в общем-то, основное сырье сульфатная беленая целлюлоза, как уже говорили, из хвойной и лиственной целлюлозы. Как правило, это 40 на 60%. При этом используются клеи на основе синтетических веществ, как вот здесь вторым пунктом. Синтетический клей – это димералфуркетена, алкинил, янтарный ангидрид. Это очень хорошо, поскольку проклейка ведется в данном случае в нейтральной и слабощелочной среде. Сейчас это основные вещества для проклейки. Если говорить о 20 веке,
то очень широко с момента практически разработки канифольной проклейки, а это первая половина XIX века, вот буквально до последней четверти XX, это было основной проклейкой бумаги. Но весь этот процесс идет, во-первых, в кислой среде, осаждается сернокислым алюминием, и таким образом у нас в бумагу, даже если это очень хорошая беленая целлюлоза, хорошо отмытая от различных кислых веществ после проклейки, все равно мы своими руками добавляем в бумагу кислоту практически. Но вот переход на синтетические клеи, конечно же, привел к тому, что бумага для печати, типографская и офсетная, и бумага для офисной техники стала, конечно, более долговечной. И наши исследования показали, что именно димералтолкетен обеспечивает наиболее высокие значения показателей сопротивления излому, по которому мы судим о долговечности после 12 суток тепловлажного старения. Дальше. Наполняющие вещества. Вот здесь вот я выделила два. Каолин и мел, которые наиболее широко используются в производстве бумаги. И тот, и другой, а особенно мел, являются буферами, стабилизаторами процесса старения. Снижают активную кислотность и задерживают рост медного числа, то есть вот, тех групп, которые получаются в процессе разрушения низкомолекулярных сопутствующих целлюлозе фракций и самой целлюлозы. То есть мы знаем, что мел – это нейтрализующий агент, который создает щелочной резерв в бумаге, и именно вот этот резерв, он нейтрализует образующиеся группы кислой природы. Сейчас я хочу немножечко поговорить о естественном старении бумаги. У нас были несколько работ на эту тему. Вот в данном случае вы видите изменение индекса желтизны. И нужно сказать, что именно желтизна является таким как бы сигнальным, я бы сказала, фактором, который мы можем увидеть без какого-либо прибора. И желтизна говорит о том, что в нашей бумаге появились в процессе деструкции те группы, которые придают желтизну. Чем больше этих групп, тем более интенсивная желтизна у бумаги. И по цветовым характеристикам РЖБ, например, можно рассчитать индекс желтизны. Вот здесь вот у нас был анализ вот такого издания «Правда», «Петроградская правда», «Ленинградская правда». Вы видите, что с начала практически 20 века до начала 21-го, то есть век. Мы измеряли на поле характеристики оптические в середине листа, ну и смотрели еще текст. Это были подшивки газет, но измеряли мы на первом листе, где-то не в середине подшивки, а именно на первом листе. То есть тот лист, который более доступен, как вы понимаете, различным внешним факторам. Но поля – это самые страдающие места листа, которые сорбируют различные примеси из воздуха, в частности газы, которые при повышенной влажности могут преобразовываться в кислоты и провоцировать кислотный гидролиз бумаги. Значит, что можно сказать? Что основные изменения в газетной бумаге происходят в течение, где-то в течение 40 лет, грубо. Вот 1960 год, здесь у нас уже примерно вот это вот облако, да, выходит примерно напрямую. А до этого все-таки идет накопление вот этих вот продуктов деструкции. Есть определенная динамика. Точно так же в середине листа. То есть тенденция изменения точно такая же.
Что хочется сказать, что как раз вот во второй половине 20 века шла речь за рубежом, в частности, в Америке после анализа состояния фонда газет, что у нас газеты за 50 лет в прах разрушатся. Вот не разрушатся они в прах, и мы в руках держали, и мерили, и листали. Конечно, это очень сильно зависит от условий хранения прежде всего, но тем не менее, вот та остаточная прочность, остаточные свойства бумаги, они присутствуют и позволяют этой бумаге иметь вид листа, а не какого-либо кучки праха. Поэтому такие документы, естественно, понимаем, что не должны активно использоваться читателями, но тем не менее физически они существуют, как вы видите, уже век. Уже второй век пошел газетной бумаги. Нужно сказать, что газетная бумага, конечно, это наиболее стабильная бумага по своему композиционному составу. И эта бумага не имеет проклеивающего вещества. Это только древесная масса 75% и 25% небеленая сульфитная целлюлоза. И вот дальше вы увидите, что вот именно вот эти кислые продукты, которые мы вносили в процессе проклейки, они играют более серьезную роль, чем природа самого волокна. Здесь, опять же, речь идет про индекс желтизны, но здесь у нас два вида по композиции. Бумага темные точки из 100% целлюлозы беленой и бумага из древесной массы и целлюлозы. Там древесная масса до 70% и целлюлоза до 30%. Мы видим, что вот эти вот два облака даже не пересекаются. Там, где у нас бумага с содержанием древесной массы, индекс желтизны в любом случае выше. Причем выше единиц на 20. Это очень много. Это абсолютно видимое глазом изменения. И следующий у нас как раз механическая прочность. И вот здесь как раз речь у нас может идти о химических веществах. Здесь мы видим, что вот эта вот низкая механическая прочность свойственна как бумаге из 100% беленой целлюлозы, вот они, темные точки, так и светлые квадратики из бумаги, древесной массы и целлюлозы смеси. Поэтому очень важно понимать, какая проклейка в бумаге документа. И здесь взаимосвязь сопротивления излому индекса желтизны. То есть то, что мы видим глазом, пожелтение бумаги, это однозначно изменение механических свойств с ухудшением механической прочности. Поэтому здесь видно, что вот как раз эта взаимосвязь очень хорошо видна на данном слайде. Вот здесь бумага из 100% беленой целлюлозы, все-таки сопротивление излому имеет намного более высокое, чем бумага из целлюлозы и древесной массы. Вот это я просто привела из стандартов предыдущих лет, это вот тот ГОСТ вообще 59-го года, на офсетную бумагу. Здесь мы видим, что состав по волокну тогда никем не скрывался и абсолютно свободно он был прописан в стандартах. Это целлюлоза беленая и древесная масса в офсетной бумаге. В любом случае она была в бумаге номер 2 в марках А и Б, но в бумаге номер 1 древесная масса не использовалась. То есть градация по качеству была, в общем, достаточно большой. И следующая типографская бумага. Здесь даже разграничена древесная масса. Беленая и просто белая древесная масса. Но содержание даже бумаги номер 1 20% древесной массы белой, а бумаги номер 2 до 50%. Поэтому, когда мы
анализируем наши документы, даже не анализируем, просто держим их в руках, очень трудно без какого-то анализа композиционного, микроскопического, вообще понять, с чем мы имеем дело. И здесь я привела в очередной раз шкалу желтизны, где очень хорошо можно увидеть разницу проклеенной и непроклеенной бумаги. Вот газетная бумага, которая не имеет проклейки, и бумага типографская, офсетная, различного состава, которой проклейка именно в кислой среде. Вот вы видите, что здесь у нас критическая вот зона, которую мы выделили, заштрихована, где у нас механическая прочность очень низкая, там 100 изломов, предположим, при очень-очень маленькой нагрузке, при 200 граммах, а не при килограмме, как по стандарту, чтобы мы могли вообще, тогда смогли бы уловить изменения в этих образцах, которые нам просто были подарены, и мы смогли разрушающим именно методом исследовать их, мы видим, что здесь у нас индекс желтизны где-то 32 единицы. И уже вот у этих проклеенных документов зона риска. А в газетной бумаге зона риска начинается при индексе желтизны 45%. При том, что она не белая, она не может быть белой, потому что там небеленая сульфитная целлюлоза используется, но остаточная прочность у нее, вот, зона риска, возникает при такой вот достаточно высокой степени пожелтения. Что мы еще как бы исследовали, и было важно понять, мы работаем с документом, да, и мы можем исследовать бумагу. Но вот в этой таблице показан результат исследования влияния печати на бумагу. То есть здесь, например, по тому же сопротивлению излому мы можем видеть, как влияет красящее вещество при различных способах печати на свойства бумаги, на ее механическую прочность. Здесь мы использовали бумагу для офисной техники норвежскую датакопию и ксерокопировали с использованием тонера, печатали на струйном принтере чернилами и печатали офсетным способом, печатной краской для офсетной печати на офсетной бумаге Котловского комбината и на газетной бумаге Кондопольского комбината. И вот вы видите, что офисная бумага сохраняет очень как бы, хорошо сохраняет свои механические свойства, независимо от способа печати на ней. А вот офсетная, излом 1200 просто бумаги и 540 двойных перегибов после запечатывания офсетным способом. Но это была сплошная печать, не текст, а сплошная печать краской. И газетная бумага, здесь просто по бумаге 260 двойных перегибов, а после печати 230. То есть очень высокую стабильность показала газетная бумага. То есть самая подверженная изменениям после печати оказалась офсетная бумага. То есть здесь меняются и механические свойства, и капиллярно-пористые свойства. Конечно, бумага, запечатанная краской, повышается очень воздухопроницаемость и капиллярная впитываемость изменяется. Что касается pH, вы видите, что здесь незначительное уменьшение в pH, и в принципе, что касается вот, стабильности, она вот, даже 6,6 pH вполне удовлетворяет требованиям нашим. Что касается старения, вот здесь вот два столбика, серый и черный, это серый до старения, бумага запечатанная, черный после 12 суток старения. Здесь мы видим, что у газетной бумаги очень незначительные изменения, у офсетной меньше 50% изменения прочности, и вот в случае бумаги для офисной техники, в случае вот с
принтером вообще более чем интересно, увеличивается прочность. Но это может быть связано как раз с композиционным составом чернил, где могут использоваться различные связующие, которые в процессе тепловлажного старения могут к структурированию приводить, а не к деструкции. То есть, в принципе, по изменению сопротивления излома мы получаем достаточно хорошие данные. И по изменению кислотности образцов до старения, после старения тоже у нас находится все выше 6 единиц pH. Вот это для современной бумаги. Для офисной, для газетной и для офсетной. Значит, что мы еще смотрели? Мы смотрели старение документов на современной бумаге уже 21 века. Просто это были издания 21 века, которые мы старили на газетной бумаге и на офсетной, на мелованной бумаге. Значит, что касается вот этой остаточных свойств бумаги. Вот здесь мы видим, мы старили даже не до 12 суток, а до 45 суток. И здесь можно увидеть, что после определенного момента, это здесь 27 суток старения, у нас как раз остается та самая остаточная прочность, которая очень, это экспоненциальная зависимость, которая очень-очень медленно уменьшается. Но очень медленно. То есть мы имеем физически сохранившийся лист документа или блок документа, который мы все-таки в определенной степени можем сохранить и хранить еще достаточно долго. Вот по экспоненте меняется у газетной бумаги. А вот это офсетная бумага. Здесь достаточно большой разброс у некоторых образцов. И бумага, запечатанная текстом, возможно, поэтому такой вот не очень четкие характеристики. Но, тем не менее, мы видим, что здесь линия тренда получается с небольшим углом наклона. И к 45 суткам у нас явно значительно ниже, чем 50% уменьшается прочность на излом. Поэтому мы о офсетной бумаге можем также говорить современной, как о долговечной бумаге. Единственное, хочется отметить, что если мы используем эту бумагу для документов ценных и редких, неважно, это книжные памятники или ценные редкие документы для данного региона, конечно, использовать офсетную бумагу нужно без содержания древесной массы. Вот той самой рафинерной, беленой, то есть, как бы, глядя на нее, мы никогда не скажем, есть там древесная масса или нет, то при покупке, когда мы описываем техническое задание на закупку, мы должны отмечать, что нам нужно для форсусов, например, да, для изготовления бумага офсетная без содержания древесной массы. И насколько я знаю, что фабрики Гознак сейчас делают без содержания древесной массы. И здесь вот еще у нас намелованные бумаги. Здесь очень хорошая линейная зависимость, где мы видим, что действительно эта бумага достаточно стабильна. Вот к 12 суткам она 50% прочности не потеряла. 12 суткам старения. Значит, мы уже говорили, что пожелтение – это следствие деструктивных процессов в документе. Вот здесь вот мы приводим пример индекса желтизны тех документов на газетной бумаге, которые исследовали. И здесь мы видим плавное изменение, очень схожее с изменением индекса желтизны подшивки газет «Правда», «Петроградская правда», «Ленинградская правда», которую показывали в самом начале. То есть где-то к 18 суткам старения у нас выходит на плата индекс желтизны, то есть основные процессы деструкции к этому моменту произошли.
Что касается офсетной бумаги, она очень долгое время остается хроматичной, то есть она не имеет желтизны, то есть до 12 суток старения она не желтеет. И вот уже от 12 суток старения вы видите вот такой закономерный. Здесь уже как бы начинается рост желтизны, и где-то к 24 суткам он уже здесь стабилизируется. Но значение индекса желтизны, вот максимально здесь 6 единиц, а у газетной бумаги, вы видите, да, это 20, ну где-то 17-20. Значительно выше. Ну и в результате хочется сказать, что все-таки мы можем сказать, что бумага будет долговечной, если в композиции используется мел или каолин в качестве наполнителя, которые стабилизируют кислотность и образуют щелочной резерв. Использование димералкилкетена как проклеивающего вещества и сульфатной беленой хвойной целлюлозы в композиции не менее 50%. Вот по нашим данным получается, что если ориентироваться на такую композицию, наши документы будут храниться не 100 лет. Спасибо за внимание. Спасибо огромное, Екатерина Михайловна, за доклад. Нам очень интересно ваше исследование вашего коллектива. Мы с удовольствием прослушали. Спасибо. Есть ли вопросы у слушателей? Тогда давайте удаленные коллеги из других городов, я не слышу, они есть, не отзываются. Ну, если они что-то потом вспомнят, мы с удовольствием ответим. Подайте, пожалуйста, какой-нибудь сигнал, да, если у вас есть вопросы. Если нет, тогда, Екатерина Михайловна, если вы представите нам следующего докладчика, потому как я только знаю на бумажке, что должна по регламенту выступать Быстрова Елена Сергеевна, ведущий специалист Федерального центра консервации. Просто там 3 девушки сидит, и хотелось бы как раз сейчас понять. я уступлю место Елене Сергеевне. Да. Уступаю. Елене Сергеевне. Елене Сергеевне, да. Для наших Елена Сергеевна, скажу, Быстрова, ведущий специалист Федерального центра консервации библиотечных фондов Российской национальной библиотеки. Тема доклада ее, если у вас на программках она тоже есть, коллекция исторической бумаги Федерального центра, некоторые аспекты исследования. А вот они включились уже. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Вот мы прослушали 2 доклада о бумаге современной, а я хочу вернуться несколько к истокам и рассказать о той бумаге, на которой выполнены все наши редкие и ценные документы. История формирования коллекции исторической бумаги Федерального центра консервации известна нам весьма приблизительно. По некоторым сведениям, в 50-е годы XX века в отделе рукописей публичной библиотеки проводились работы по уплотнению фондов с целью увеличения количества полка-мест. Одним из путей к этому явилось изъятие из документов листов без текста и изображений. Сейчас уже неизвестно, из каких именно собраний коллекций производился выем листов и насколько вообще фонды отдела были охвачены этим начинанием. Далее пачки исторической бумаги попали в отдел гигиены и реставрации книги, предшественник Федерального центра консервации. В ведении отдела бумага находилась много лет. Пережила 2 переезда из здания в здание и, наконец, при ревизии склада явилась нам из забвения. При предварительном просмотре были обнаружены листы как с филигранями, так и без них. На некоторых листах с филигранями присутствуют сделанные неизвестным лицом карандашные пометы об их характере.
и мною была начата работа по идентификации филиграней. При этом я пользовалась книгой Клепикова к истории филиграней и штемпелей. Кроме текста, книга содержит атлас и подробные таблицы с описанием и датированием филиграней. При помощи атласа установлено, что подавляющее число образцов бумаги нашей коллекции относится к XVIII и первой половине XIX века. Были выделены три основные группы. Это бумага с российскими филигранями, бумага с зарубежными филигранями и гербовая бумага. Особенно хочу отметить, что все фотографии знаков, которые будут продемонстрированы в презентации, выполнены с образцов коллекции исторической бумаги Федерального центра на реставрационном подсвете. Изучение филиграней дает нам возможности с большей или меньшей степенью точности датировать недатированные письма, рукописи и книги. Первые филиграни обнаружены на документах конца XIII века. Массовое промышленное применение филиграней для маркировки готовой бумажной продукции заканчивается примерно в середине XIX века. Обычай украшать дно бумажной формы, а следовательно и бумагу каким-либо знаком, чисто европейского происхождения. То есть в восточных рукописях, документах мы филиграни не встретим. Эти знаки привлекли внимание исследователей, увидевших в них один из признаков, способствующих определению времени написания или напечатания того или иного документа или книги. Помимо этого, филиграни представляют большой интерес как продукт графического народного творчества. Если тема филиграни задавалась владельцем фабрики, то ее выражение в материале всецело зависело от мастера. Поэтому на одной и той же мельнице два рядом стоящих мастера имели формы с филигранью одинакового содержания, но различные по рисунку. Как русская, так и зарубежная филигрань, за исключением самых ранних, состоит, как правило, из двух частей. Части эмблематической и литерной. Первая была связана непосредственно с владельцем предприятия, например, его личный герб, с местом изготовления бумаги, может быть, герб города. Но вот здесь несколько такое наивное исполнение герба Лондона, ну, видно, зависящее от художественных способностей исполнителя. Либо филиграни связаны со страной производства бумаги. Это мог быть государственный герб. Иногда это было какое-либо изображение, то есть человека, монаха, цветка, животного. Причины появления на филигранях какого-либо иного сюжета сейчас уже нам неизвестно. Вторая половина филиграни, обычно литерная, она отражала фамилию владельца, его титул, местонахождение бумажной мельницы, либо время отливки бумаги. Не всегда налицо были все элементы литерной характеристики, и очень часто фамилия или адрес заменялись начальными буквами. Надо сказать, что правильное представление о филиграни мы получаем тогда, когда имеем перед глазами полный лист, то есть с эмблемой и литерной частью. К сожалению, в нашей коллекции таких не более 5-7%. Большинство составляют половины листов, либо эмблематические, либо литерные. Около 70% нашей исторической бумаги имеют российское происхождение. Переходя к сюжетной части российских филиграней, надо отметить их основную характерную особенность. За небольшим исключением, сюжетная часть непосредственно связана с владельцем мельницы или ее местонахождением. Это выгодно отличает русские филиграни от западных, где сюжетная часть очень часто совершенно обезличена. Сюжетная часть может состоять из герба владельца, вот гербы Барышниковых, Гончаровых, Дурасовых и Лазаревых.
либо из герба губернии, где находится мельница. Это Вологодская, Пермская, Петербургская и так далее. Вот с использованием герба Костромы это Киршемская фабрика Демида Мещанинова. И герб Санкт-Петербургской губернии, его использовал очень известный фабрикант Александр Ольхин. Большой интерес представляет и филигрань с гербом города Ярославля, используемая сначала Иваном Затрапезновым, а после него Саввой Яковлевым. Здесь мы имеем возможность установить даже хронологическую последовательность изменения вариантов оформления герба, управления фигуры медведя, сама фигура. Достаточно редко на филигране встречаются фамилии владельцев полностью. Ну, вот нами обнаружена в нашей коллекции бумага Гончарова и Мещанинова. Для одного и того же владельца разными могут быть и сочетания литер. Причем иногда это начальные буквы адреса либо фамилии могут быть взяты и в латинском алфавите. Вот это литеры, сопровождающие герб Ярославля. Вот самые разные литерные варианты. И вот внизу мы видим расшифровку как раз в латинице. Владельцы иногда так запутывали свои вензели и лигатуры, что разгадывание их являлось довольно сложным делом. Таковы, например, монограммы Афанасия Гончарова слева и Федора Трунтаевского, владельца Вологодской бумажной мануфактуры. С начала 1740-х годов появляются первые подражания иностранным филиграням. Почти до конца XVIII века особой популярностью пользовался знак «Про Патрия» – герб Свободной Республики Нидерланды. Он изображает голландскую девушку, сидящую внутри ограды с ветвью либо копьем. Перед девушкой стоящий на задних лапах лев с мечом в одной и 7 дротиками в другой лапе. Филигрань сопровождается девизом «Про Патрия» – «За Отечество». Трактуется изображение так. Голландия, окруженная надежными границами, защищает свою свободу силой оружия. Изгородь, окружающая женскую фигуру льва, не всегда воспринималась правильно русскими мастерами, которые подделывали эту филигрань. Так зачастую часто эта филигрань сопровождалась волнами внизу, будто женщина находится на борту корабля. Большинство фабрикантов русифицировали филигрань, убирая одни и заменяя другие детали. За редким исключением знак помещали без девиза. И часто вместо девиза ставили русские инициалы фабриканта. И лев перед сидящей фигурой мог быть заменен деталями гербов. Вот здесь, например, подделка фабрики Хлюстиных с медведем из герба Малоярославецкого уезда. И про Патрия подделки Ивана Маслова с столбом под короной из герба Симбирской губернии. В конце 18-го, начало 19 века появляются подражания также знаком Британии и Лилия Страсбурга. Иностранными образцами чаще всех пользовался Александр Ольхин, который сплошь и рядом брал западную филигрань полностью с девизом. Кроме Ольхина использовали иностранные знаки Гончаров, Щепочкин. Вот на слайде представлены как раз заимствования Гончарова и фабрикантов Переяславцевых. Видно, что они весьма приблизительно передали сюжет филиграни, а некоторые производители бумаги изображали некое грубое подобие, в котором с трудом можно было распознать исходный сюжет. Последняя часть русской филиграни, год отливки бумаги, впервые появляется в 1742 году. До конца 1760-х дата отливки помещалась только на бумаге Верхней Красносельской мельницы под Петербургом. 18 октября 1778 года Екатерина II издала указ, цитата:
Чтобы для лучшего распознания доброты в бумаге и исправности фабриканта содержателям бумажных фабрик в делаемой всякого сорта бумаги класть особые от других клейма, а равно изображать на оно и тот год, когда делано. Конец цитаты. Но, однако, указ этот выполнялся далеко не всегда. Как было уже сказано выше, для филиграней большинства крупнейших западных бумажных фирм характерно обезличенное использование узкого ассортимента эмблем. В основном это сводится к следующим основным типам. Это герб города Амстердама, он использовался практически 300 лет. Герб Свободной Республики Нидерланды, Пропатрия, о котором уже говорили, лилия Страсбурга, герб 7 провинций Бельгии, улей, герб голландской фирмы Хёнига, символ Британия, почтовый рожок в самых разных сочетаниях, в гербе, под короной, без короны, сам по себе, и знак «Свобода». Эти филиграни использовали фабриканты многих стран – Голландии, Франции, Англии, Италии – на протяжении многих лет. При использовании филиграней приведенного ряда для датирования документов и книг необходимо подчеркнуть необходимость изучения этих знаков в связи с их литерным сопровождением. Мы должны учесть, что рисунок уже к концу XVII века был настолько стандартизирован, что как-то его привязать ко времени отлива и стране происхождения фабриканта трудно, не зная поясняющих литерных сочетаний. Из очень распространенных литерных сочетаний, не имеющих владельческого характера, очень часто соединение GR. Это соединение встречается как в круге меж ветвей под короною, также без круга и ветвей, и, наконец, без короны. Литеры эти называются королевским шифром и встречаются как сами по себе, так и в комбинации с различными литерами и эмблемами. По-видимому, они служили показателем высокого качества бумаги, нечто вроде русского поставщик двора. В отличие от русских филиграней, западные редко имеют в своем составе год отлива. Лишь в конце XVIII века английский бумажный фабрикант Валтман вводит датировку своей бумаги, как рисовальной, так и почтовой. Дата следовала по низу листа непосредственно под фамилией. В первой трети XIX века в архивах мы встречаем большое число английских датированных филиграней на почтовой бумаге. Вот различные: Джонсон Суперфай, Original Turkey Mill и Редли. А также вот знаки немецкой и французской почтовой бумаги, правда без датировки. Это немецкая Postpapier Legat Mühle и французская Lacroix Frères, братья Лакруа. Изучая старинную бумагу, нельзя не коснуться и ее специфической разновидности бумаги гербовой. Гербовая бумага играла большую роль в русском быту. В архивах XVIII-XIX веков она встречается весьма часто, и для исследователя важно знать ее отличительные признаки для разных периодов существования. Первый указ о гербовой бумаге был опубликован 23 января 1699 года. Гербовые клейма с датой ставили в верхнем правом углу каждой половины листа, и бумага предназначалась для записи о сделках и займах, а также челобитных выписок по делам челобитчиков. С 1723 года включительно для гербового клеймения была исключительно иностранная бумага французского и голландского производства. 17 октября 1723 года Петр I утверждает первый образец русской специальной гербовой филиграни. В указе говорится, цитата: «А для удержания в клеймении гербовой бумаги воровства впредь под гербовое делать бумагу на фабриках всю добрую и плотную с изображением его императорского величества герба». Конец цитаты. Герб был на обеих половинах листа, и вверху надпись «Гербовая бумага».
Вот на данном слайде вы можете видеть самый ранний образец гербовой бумаги нашей коллекции. Ранние образцы русской гербовой филиграни трудно читаемые. Вот здесь она видна не очень хорошо, так как, вопреки указу императора, бумага отнюдь не была доброй. Эта филигрань с небольшими изменениями в деталях рисунка сохранилась до конца XVIII века. Позже на филиграни орел был один, и по бокам орла год, а внизу цена листа. Вот это видно на правом рисунке. До 20-х годов XIX века гербовую бумагу изготавливали частные фабриканты. А затем эта функция перешла экспедиции заготовления государственных бумаг. На филиграни теперь изображался неофициальный государственный герб, так называемый орел французского типа. Вот это на изображении слева. С 1843 года на гербовой бумаге стали помещать государственный герб образца 1830 года. Это правый рисунок. И такое оформление сохранилось практически без изменения до революции 1917 года. Вот на этом составом коллекции я заканчиваю. И прежде чем рассказать о методах исследования исторической бумаги, надо понять, что же эта тряпичная бумага собой представляет как материал. С момента возникновения бумаги и до XIX века основным сырьем для ее производства служило пеньковое, льняное, хлопчатобумажное тряпье, отслужившее свой срок паруса, канаты, сети и даже лапти. У всех перечисленных материалов есть общая особенность химического состава. Основным компонентом волокна на 70-90% является целлюлоза, природный полимер растительного происхождения. Это один из факторов, благоприятно влияющих на свойства бумаги, в частности, на ее долговечность. Сырье содержит также небольшой процент сопутствующих веществ, которые при химической обработке в процессе варки в основном переходят в раствор. Бумага, изготовленная из тряпья, получила название тряпичной. Вот на слайде виден процесс производства бумаги. Документы на тряпичной бумаге издавались небольшим тиражом, и многие являются ценными и редкими. С начала появления бумаги и до наших дней последовательность этапов производства в основном сохранилась. Вначале выполняют подготовку волокнистого сырья, сортировку, очистку, разделение сырья на волокна. До середины XIX века с этой целью сырье обрабатывали щелочными растворами золы, соды и извести. При этом происходило удаление веществ, способных негативно повлиять на качество готовой бумаги. После разделения сырья на волокна их обрабатывали сначала в ступах и толчаях, а со второй половины XVII века в размалывающей аппаратуре, роллах, а также конических и дисковых мельницах. При этом происходит фибриллирование, иначе расчесывание волокон. Они разделяются на фибрилы, части стенок волокна, состоящие из множества молекул целлюлозы, а также трубка, укорачивание волокон. Поскольку размол происходит в водной среде, волокна гидратируются, набухают. Это создает благоприятные условия для образования водородных связей между волокнами при сушке бумаги. Это влияет, в частности, на механическую прочность и капиллярно-пористые свойства готовой бумаги. Перед формированием бумажного листа составляют композицию, вводят в бумажную массу различные добавки, которые придают готовой бумаге заданные свойства. То есть добавляют проклейку, благодаря чему бумага становится более прочной, а чернила и краски на ней не расплываются, а также наполнители. В качестве проклеивающих веществ на заре бумагоделания использовали соки корней, листьев, незрелых ягод, а также крахмал. Итальянские мастера ввели в практику проклейку бумаги животным клеем.
Оттенок бумаги очень долго зависел от цвета волокнистого сырья, и только в середине XVIII века стали применять красители. Во второй половине XVIII века был открыт способ отбелки волокон с помощью хлора. В результате в начале XIX века появилась белая бумага. После составления композиции отбелки следует отлив, прессование, сушка и отделка бумаги. Многие века бумагу отливали в форме в виде рамки с сеткой из различных материалов, вот как мы видим на слайде. Сетка изготовлялась из шелковых нитей и позже проволоки. Вот как раз на сетке, собственно говоря, и вышивалось изображение, которое после отлива давало водяной знак. Так получали равнопрочную бумагу. А с конца XVIII века во Франции была изобретена бумагоделательная машина с механизированным отливом и прессованием. На слайде, конечно, не французская машина, а российская самочерпка, но принцип был тот же. Позже конструкция машины стала обеспечивать сушку бумаги на обогреваемых цилиндрах. Ну и в последней части доклада хочу рассказать о некоторых методах, которые мы применяем для исследования исторической бумаги. Понятно, что качество тряпичной бумаги в зависимости от времени производства и от производителя было не одинаковым. Показатели качества бумаги могут быть выражены количественно, что подтверждается нашими исследованиями с использованием инструментальных и цифровых методов. Так, в Федеральном центре консервации библиотечных фондов используют ряд неразрушающих методов, с помощью которых можно получить информацию о состоянии бумаги документа. Вот расскажем о некоторых методах исследования структурно-механических свойств. Мы выполняем оценку качества просвета. Делаем это визуально, просматривая листы на реставрационном подсвете. Вот с левой стороны изображения плохого просвета бумаги. Здесь даже трудно различить линии сетки. Очень неравномерный, облачный. Справа равномерный, хороший просвет. Структуру поверхности бумаги документов мы характеризуем путем измерения оптической плотности изображений с помощью цифровых технологий. В результате исследования получаем профиль оптических плотностей, а в числовом выражении коэффициент изрезанности. При анализе бумаги, используя показатель коэффициента изрезанности, оценивают гладкость поверхности. Она характеризует как технологию изготовления, так и влияние консервационных обработок на документ. Эти исследования выполняются с помощью пакета программ МАТИС, которая разработана в лаборатории кодикологических исследований и научно-технической экспертизы документов отдела рукописей Российской национальной библиотеки. Далее мы определяем среднюю длину целлюлозного волокна бумаги. Этот показатель дает важную информацию о бумаге документа. Длина волокна является значимым критерием при определении качества и сортности бумаги. Она характеризует степень помола, свидетельствует о совершенствовании технологии изготовления бумаги и параметрах размалывающей аппаратуры. Измерение длины целлюлозного волокна бумаги выполняем с помощью цифрового курвиметра. Для исследования используют цифровое изображение микропрепаратов. Вот вы видите красным цветом, здесь выделены отдельные свободно лежащие волокна. В результате цифровой обработки вычисляется средняя длина волокон образца
бумаги и строится диаграмма распределения волокон по фракциям. Толщину бумаги определяем инструментальными методами. С помощью лабораторного толщиномера на рисунке слева и электронного штангенциркуля. Применение последнего, конечно же, предпочтительнее, так как позволяет более свободно выбрать точку замера и оказывает минимальное воздействие на документ. Ну и понятно, что он мобилен, его можно брать с собой в хранилище. Наличие посторонних включений в бумаге характеризуется сорностью. Это важный качественный показатель композиционного состава. Всего выделены 3 основные группы по величине сортности. Определяется это довольно легко. Специально изготавливается рамка площадью 10 квадратных сантиметров и произвольным образом накладывается на лист бумаги документа. На подсвете, опять же, подсчитывается количество соринок в рамке и вычисляется площадь листа, и пропорционально уже идет пересчет количеству соринок на квадратный метр. Для характеристики исторической бумаги нами активно используется инструментальный оптический метод. Оптические свойства документа измеряют на переносном спектрокалориметре, предназначенном для экспертизы фондов. Результатом измерений является количественная оценка оптических свойств документа при мониторинге либо лабораторных исследованиях. Она может быть выполнена в различные периоды времени, что позволяет отследить изменения свойств документа в процессе хранения и использования. С помощью спектрокалориметра могут быть получены следующие характеристики. Это коэффициент отражения, индекс желтизны, насыщенность, координаты цвета в различных системах. Второй метод определения оптических характеристик основан на анализе цифровых изображений. Обработка изображения и измерения выполняются средствами программ Matisse и Photoshop. В программе Matisse для объектов вычисляются средние значения координат цвета в системе RGB, вот как вы видите на изображении вот здесь слева, и на базе которых устанавливаются значения яркости, насыщенности цвета и длины волны. Химические, микроскопические и микрохимические методы предназначены для изучения химических свойств бумаги и документов, а также композиции бумаги при экспертизе и исследованиях. Кислотность бумаги определяем путем измерения pH контактным методом. Для этого используется pH-метр со специальным плоским электродом. Вот как видно на рисунке справа, просто наносится небольшая капелька дистиллированной воды, ставится электрод и ведется замер pH. Определение состава по волокну мы выполняем с помощью микроскопа Лейка. Группы волокон целлюлозы определяем по окрашиванию реактивом Херцберга, а присутствие сопутствующего вещества лигнина по окрашиванию малахитовым зеленым. Так, микрохимический анализ образцов тряпичной бумаги показывает преобладание в композиции глубинных волокон льна и конопли, окрашенных в красно-оранжевый цвет. Вот это рисунок слева. И в незначительном количестве встречаются лигнифицированные волокна, которые при окрашивании малахитовым зеленым дают такой вот синевато-зеленый цвет. Подводя итоги, хочу сказать, что не только документ, но и сама бумага, являясь материальным свидетельством эпохи, вызывает неподдельный научный интерес.
показатели качества, полученные с помощью описанных выше неразрушающих методов, дают возможность распределения исторической бумаги по сортам, а также выявлять закономерности изменения ее свойств в процессе развития бумажного производства. Кроме того, эти методы позволяют контролировать состояние документов в библиотеке и могут быть использованы при планировании консервационных мероприятий. На этом доклад мой закончен. Спасибо за внимание. Спасибо, Елена Сергеевна. Вы нас слышите? Да. Коллеги, есть ли вопросы у вас, присутствующие пока здесь, в помещении? Вопросов нет у удаленных зрителей. Спасибо. Елена Сергеевна, благодарим вас за интересное погружение нас в исторический экскурс такой. Очень интересно про бумагу было послушать. Спасибо. Следующий докладчик по нашему регламенту Подгорная Наталья Ивановна, главный специалист Федерального центра консервации библиотечных фондов Российской национальной библиотеки. Наталья Ивановна выступит с докладом экспонирования документов на бумаге. Добрый день, уважаемые коллеги. Здравствуйте. Так что позвольте вам представить наш доклад «Обеспечение сохранности документов на бумаге во время экспонирования». Известно, что одно из направлений просветительской деятельности библиотек, наряду с различными экскурсиями, лекциями, это организация и проведение выставок. Как правило, на выставках представляют наиболее редкие и интересные в историко-культурном и художественном аспекте документы. Однако, как показала практика с работы с библиотеками, далеко не все библиотеки имеют помещения, специально оборудованные для выставок. И часто выставки проводятся в читальных залах, в вестибюлях. И, что, к сожалению, также надо отметить, проводится в течение очень длительного времени. Например, известны такие вот факты, что какие-то тематические выставки, такие как, например, год Франции в России, год учителя, проводились в некоторых библиотеках около 9-10 месяцев. В общем-то, можно сказать, что любое экспонирование является для документа экстремальным нарушением режима хранения светового, температурно-влажностного, санитарно-гигиенического, которые, в общем-то, часто и так бывают далеки от нормативных режимов хранения, но все-таки надо отдать справедливость, многим библиотекам они являются более или менее стабильными условиями хранения. И перед библиотеками в процессе организации выставок стоит, в общем-то, очень довольно-таки сложная задача. Во-первых, обеспечить максимальную степень сохранности экспоната от воздействия окружающей среды и в то же время создать обстановку зрительного комфорта для восприятия экспозиции. Если говорить о нормативных документах, которыми следует руководствоваться при организации выставок, то, в общем-то, наверное, я не скажу ничего нового, не представленного здесь на слайде. Это тот же ГОСТ 750/2002 «Консервация документов. Общие требования», хорошо известный всем библиотекам. Это ГОСТ Р-8 586/2016 «Государственная система обеспечения единственного измерения, средства измерения характеристик искусственного и естественного излучения для обеспечения сохранности музейных экспонатов, методы поверки». Может быть, ГОСТ в меньшей степени известен в библиотеках, но, тем не менее, в общем-то, многие библиотеки с ним знакомы, и знакомы даже с первой редакцией этого стандарта, которая, в общем-то, на мой взгляд, является даже более информативной. Ну и последний нормативный документ – это инструкция по учету и хранению музейных ценностей, находящихся в государственных музеях СССР, 1984 год. В общем-то,
казалось бы, документ довольно-таки старый, но, тем не менее, имеет большой ряд преимуществ, потому что основан на результатах научных исследований, и, в общем-то, до настоящего времени он является действующим документом для музейных работников. Ну, как я уже сказала, часто любая выставка означает нарушение привычного для документа режима существования. Это какие режимы? Световой, температурно-влажностный и санитарно-гигиенический. Ну, начнем так же, как в стандарте, со светового режима. Почему световому режиму для документов на бумаге уделяется такое большое значение? Потому что если мы обратимся и к предыдущему слайду, и к стандарту R8-586 и конструкции учета и хранения музейных ценностей, то там мы увидим то, что документы на бумаге, акварели, пастели, черно-белая цветная графика, книги, газеты, фотографии, марки, то есть то, что мы в основном храним в библиотеках, являются объектами с низкой светостойкостью. То есть соблюдение светового режима для сохранности этих документов является очень важным моментом. И какие же нормы освещенности дают нормативные документы для наших объектов? Значит, норма освещенности для экспонирования документов – это 30-50 люкс. Излучение источников света с длиной волны менее 400 нанометров и более 760 нанометров не допускается. То есть излучение источников света должно находиться в видимой, наиболее безопасной для документов области спектра. При экспонировании не допускается устанавливать световые приборы внутри витрин. В отсутствие посетителей витрины должны быть закрыты светонепроницаемыми шторами. И суммарная освещенность экспонатов за год должна составлять от 12 тысяч люкс до 50 тысяч люкс часов в год. Что касается продолжительности экспонирования для материалов высокой чувствительности, то она следующая. То есть для материалов высокой чувствительности она обычно не превышает 3 месяцев. Допустима максимальная продолжительность в зависимости от состояния документа на бумаге – это 6 месяцев. Следующее экспонирование документов допустимо не ранее, чем через 3 года. И опять-таки вот вернусь к цифрам, которые видели на предыдущем слайде, откуда же они возникли. Это существует такой стандарт освещения музеев и художественных ценностей, созданный Североамериканским обществом технических специалистов по освещению, значит, согласно которому, опять-таки повторю, уровень суммарной освещенности, полученный объектом и безопасный для него, не должен превышать 50 тысяч люкс часов в год. В общем-то, почему для документов на бумаге установлены такие, в общем-то, краткие очень сроки экспозиции и с таким вот довольно-таки длительным сроком, ну, скажем так, отдыха документа? В общем-то, это потому, что свет, являясь видом энергии, способствует тому, что воздействие света способствует тому, что в документе возникают процессы фотолитической деструкции. И в отличие, в общем-то, от многих других видов деструктивных процессов, фотолитическая деструкция опасна тем, что ее практически невозможно остановить. То есть даже если мы помещаем затем документ в темноту, в инертную газовую среду, процессы разрушения все равно продолжают идти. И кроме того, свет обладает кумулятивным действием, то есть воздействие небольшой дозы освещения, но в течение длительного времени эквивалентно воздействию сильной дозы излучения, но в течение очень короткого времени. И, в общем-то, именно поэтому и требования к световому режиму во время экспонирования документов на бумаге
довольно-таки жесткие. То есть продолжительность экспозиции от 3, максимум 6 месяцев. Опять-таки повторю, последующее экспонирование возможно только через 3 года, и освещенность документа при экспонировании не более 30-50 люкс. Но помимо того, чтобы создать комфортную световую среду для экспонатов, организаторы выставки должны создать и комфортную зрительную среду для посетителей. И вот в разработках Государственного научно-исследовательского института реставрации есть такие рекомендации для создания комфортной среды для зрительного восприятия экспозиции. Ну, в общем-то, они довольно-таки просты, но все-таки их осуществление требует приложить от организаторов выставок определенные усилия. Но, значит, прежде всего недопустим резкий переход освещенности. Рекомендуется помещение с высокой освещенностью размещать в начале осмотра, а с низкой в конце. При вертикальном расположении экспонатов рекомендуется по возможности ограничить вертикальную освещенность вне зоны экспозиции. Угол падения прямого света на плоские экспонаты при вертикальном расположении рекомендуется выбирать в пределах от 45 до 70-75 градусов. Для ограничения отраженной блескости от бликующих поверхностей стекол витрин рекомендовано не размещать экспонаты напротив световых проемов, применять не бликующие защитные стекла, обеспечивать оптимальные углы падения света. Яркость источников освещения должна создавать комфортные условия освещения для посетителей. Для этого рекомендовано экранировать яркие источники света, использовать светорассеивающие стекла. То есть вот существует такой показатель зрительного восприятия, как показатель дискомфорта, он не должен превышать 60. Показатель дискомфорта – это критерий оценки дискомфортной блескости, вызывающий неприятные ощущения при неравномерном распределении яркости в поле зрения. Естественно, при организации выставок необходимо контролировать освещенность наших объектов и общий световой фон. Ну, значит, для этого существуют различные приборы, это и логеры различного вида, которые могут давать, которые можно запрограммировать на фиксирование данных освещенности и ультрафиолета через определенные промежутки времени. Можно проводить контроль и в ручном режиме с помощью, опять-таки, хорошо всем известного библиотекам прибора ТК-хранитель. Ну, помимо инструментальных, возможно использовать и альтернативные методы экспресс-контроля освещенности, которые позволяют оперативно реагировать на нарушение светового режима. Это такая шкала Blue Wall Scale и тест-бумага и шкала изменения ее цветности. Шкала Blue Wall Scale принята в качестве британского и международного стандартов контроля освещенности. Она включает в себя 8 эталонных полей с полями, нанесенными синими красящими веществами на шерстяную ткань. Допустимое время экспонирования определяется величиной контраста экспонированной и неэкспонированной частей образца шерстяной ткани с красителями. Применение ее довольно-таки простое, то есть тест-образцы размещают в витринах, и через определенное время их окраска сравнивается с контрольной шкалой, градуированной на дозу излучения люкс-часа. Но все-таки здесь мы используем шерсть, и материал отличный от бумаги. И, в общем-то, по мнению некоторых исследований, данный метод для бумаги является не вполне корректным. И где-то примерно лет 7 назад специалистами РЦКБФ совместно с Санкт-Петербургским филиалом архива Российской академии наук была разработана шкала изменения цветности тест бумаги в зависимости от
дозы облучения. То есть была подобрана бумага, был подобран краситель, нанесен на бумагу. И, значит, бумага подвергалась длительному выдерживанию под световыми лампами. И в результате вот мы получили такую шкалу изменения цветности, тест бумаги. В свое время мы предоставили такую шкалу и бумагу многим библиотекам, и они использовали их в своей работе и отмечали, что метод достаточно простой и эффективный. Использование ее довольно-таки просто, то есть в витрину, где экспонируется документ, помещается образец тест-бумаги. Он должен равномерно освещаться источниками света, используемыми для освещения экспозиции. И цвет образца тест-бумаги сравнивается с цветовой зоной шкалы изменения цветности. Рекомендуемая периодичность сравнения не менее одного раза в течение 3 дней экспонирования. При изменении цвета образца тест-бумаги до цвета, соответствующего максимально допустимой дозе суммарного облучения, экспозицию документа необходимо прекратить. Что можно отнести к недостаткам этой тест-бумаги? То, что, в общем-то, срок хранения ее довольно-таки небольшой. При хранении в темноте, даже в темном бумажном конверте, ее можно использовать для последующего экспонирования где-то только в течение 2 лет. Но, в общем-то, несмотря на этот недостаток, как я уже говорила, метод достаточно хорошо себя зарекомендовал. Температурно-влажностный режим при экспонировании документа. В общем-то, сохранность любых объектов обеспечивает стабильные климатические условия во всех местах их бытования. В хранилище, в читальном зале, на выставочной площадке. Условия экспонирования библиотечных документов аналогичны нормативным условиям их хранения и соответствуют требованиям стандарта 750-2002 консервации документов, общие требования. Вот здесь они приведены, то есть это температура воздуха 18 плюс-минус 2 градуса, относительная влажность 55% плюс-минус 5%. И для документов, полностью выполненных на пергамене и коже, это 60 плюс-минус 5%. Изменение температуры и влажности в значительной мере влияют на сохранность документа. Известно, что при повышении температуры на 10 градусов скорость химических реакций, приводящих к разрушению бумаги, удваивается. Увеличение же относительной влажности способствует протеканию гидролитических реакций, тем самым тоже ускоряя процесс естественного старения бумаги. Повышенная температура в сочетании с низкой относительной влажностью приводит к высыханию и потере механической прочности любых носителей информации. А в сочетании с повышенной относительной влажностью может быть стимулятором роста плесневых грибов. Вредны для документов и скачкообразные изменения температуры и относительной влажности воздуха. Но, как правило, экспонирование документов все-таки происходит в каких-то витринах. И, естественно, можно создать локальный климат внутри конкретной витрины. Возможно, конечно, использование, и, в общем-то, скорее, это, конечно, сейчас это уже встречается в музеях, в библиотеках, в общем-то, пока такого нет, но, тем не менее, уже приходилось слышать вопросы от библиотек, а где и как можно приобрести такие витрины. Вот витрины со специально создаваемым климатом. Но надо сказать, что, в общем-то, эти витрины, конечно, очень дорогие, хотя, в общем-то, некоторые библиотеки это не останавливало. Но, прежде всего, не стоит забывать о том, что сама такая витрина, в общем-то, не является панацеей защиты документа от неблагоприятных температурно-влажностных условий. Потому что является она сложным техническим объектом и в процессе эксплуатации требует регулярного контроля специалиста. В случае неисправности экспонируемому объекту может быть нанесен непоправимый вред.
И вот пример такой, опять-таки, может быть экстремальный, но все-таки очень запоминающийся, и который, в общем-то, заставит, наверное, не один раз подумать, стоит или не стоит приобретать такую витрину библиотеки. Вот тут вы можете увидеть первую икону, написанную на Руси. Это икона Боголюбской Божьей Матери. Долгое время она экспонировалась в действующем Успенском соборе княгининого монастыря во Владимире. И для нее как раз была приобретена специальная герметичная витрина, в которой должен был поддерживаться постоянный температурно-влажностный режим, благоприятный для иконы. Однако из-за сбоев в работе датчиков температурно-влажностный режим в витрине не соответствовал заданным параметрам, в результате чего серьезно повреждена деревянная основа иконы, произошло отслоение красочного слоя. И в настоящее время эта икона находится в специально оборудованном помещении Владимирско-Суздальского музея, и реставраторы уже не надеются возвратить ее в состояние, пригодное для экспонирования. В общем-то, гораздо чаще можно применить другой способ оптимизации климатических условий внутри выставочных витрин. Это использование специальных материалов-адсорбентов, стабилизирующих относительную влажность воздуха в пределах витрины. В качестве влагостатирующего материала сегодня в музейной практике широко используются материалы ArtSorb и ProSorb, специально разработанные для поддержания нормальных климатических условий при хранении и экспонировании произведений искусства. Уже много лет применяют эти материалы ведущие музеи нашей страны, такие как Эрмитаж и Русский музей. Опыт по применению гранулированного сорбента ProSorb для хранения документов имеется у специалистов ФЦКБРФ и имеются специально разработанные рекомендации по применению этого препарата в витринах. Ну и если еще немножко коснуться вопросов климата, то можно сказать, что выставочные залы возможно оборудовать и системами искусственного климата. Например, систему искусственного климата планируют установить в Сикстинской капелле в Эрмитаже, так как нескончаемый поток туристов, проходящий через нее, ставит под угрозу само существование всемирно известных фресок. Но, в общем-то, понятно, что для библиотек установка таких систем пока находится в области фантастики. Но надо сказать, что в последнее время в выставочной деятельности, в общем-то, с подачи специалистов, и это отмечено в профессиональной литературе, наметилась и получила развитие тенденция создания климатических условий, аналогичных тем, в которых предмет хранится, для того, чтобы избежать резкого перепада и температуры, и относительной влажности воздуха. Значит, как контролировать климатические условия? Это может быть опять-таки система различных логеров или опять тот же самый термогигрометр, ТКА-хранитель. Следующий режим – это санитарно-гигиенический режим. Значит, важным аспектом обеспечения сохранности документов во время экспонирования является поддержание санитарно-гигиенического режима, то есть условий хранения, отвечающих требованиям санитарии и гигиены. В общем-то, ни у кого не вызывает тот факт, что размещать витрины наиболее рационально, размещать экспонаты наиболее рационально в застекленных витринах, потому что там объекты в значительной мере защищены от пыли и неблагоприятных факторов окружающей среды. Но, к сожалению, сами материалы, используемые для изготовления витрин, могут выделять различные вещества, которые могут служить причиной повреждения объектов. Среди выделяющихся газообразных веществ наиболее агрессивными по отношению к бумаге являются муравьиная и уксусная кислоты и их альдегиды. Многие краски, лаки, политуры также выделяют муравьиную кислоту, некоторые формальдегид. Но, однако, вследствие своих физических свойств и эстетических качеств дерево и продукты его переработки весьма привлекательны в процессе организации выставочной деятельности.
И поэтому для предотвращения повреждений можно рекомендовать использование так называемых барьерных материалов. Значит, что может служить барьерными материалами? Это может быть, помещаются они, как вы понимаете, уже в саму витрину и не создают прямой контакт между объектом экспонирования и материалом витрины. Барьерными материалами могут служить металлическая фольга различных видов, ткань с угольным покрытием, полимерная пленка Molinex, известная многим и широко применяемая в консервации документов. Как можно контролировать? Как можно контролировать санитарно-гигиенический режим? Но, в общем-то, не буду касаться здесь таких вопросов, как контроль заболеваемости документов или контроль микробиологической зараженности документов, потому что все-таки такие документы проходят перед выставками определенную обработку. Ну, в данном случае все-таки остановлюсь на контроле вредных примесей в воздухе. И вот таким вот прибором для контроля санитарно-гигиенического режима является универсальный газоанализатор ГАНК. Он позволяет определить более 20 вредных примесей, негативно влияющих на объекты, и обеспечивает контроль концентрации определенного вещества. И вот тут хочу еще вернуться немножко к нашей работе. Несколько лет назад был у нас такой проект, как обследование безопасности научной библиотеки Российской академии художеств. И вот во время осуществления этого проекта мои коллеги как раз проверяли витрины научной библиотеки Академии художеств. Не только витрины, но и шкафы. Я не буду говорить о результатах, хочу лишь сказать, что подготовленный материал должен быть опубликован в сборнике фотографии изображения документов. И я думаю, что в ближайшем будущем его можно найти на сайте организации Росфото или же в Киберлейнинге и в электронной Гелайбрери. Эти материалы этой организации там обычно доступны. Значит, как можно суммировать все вышесказанное и каковы же общие требования при подготовке выставочного пространства? Значит, прежде всего то, что материалы не должны отрицательно влиять на сохранность экспонатов. Подставки для книг. Ну, в общем-то, как правило, они необходимы для того, чтобы показать где-то самое такое вот интересное. Их лучше всего изготавливать или из толстого нейтрального картона, органического стекла, металла с порошковым покрытием. И подставка может быть обтянута натуральной тканью. При размещении экспонатов на слое ткани используют неокрашенную хлопчатобумажную или льняную ткань. Листы книг при раскрытии удерживают тонкими лентами из прозрачной полиэфирной пленки. Допускают использование зажимов из пластика или нейтрального картона. Тут хотелось бы еще добавить, что даже если экспозиция, в общем-то, рассчитана на короткий срок, тем не менее очень хорошо периодически перелистывать страницы тех книг, которые выставлены в витрине. Если необходимо провести окрашивание выставочных приспособлений, то оно должно быть выполнено за несколько дней до начала экспозиции. И для окрашивания используют краски на основе латекса, но ни в коем случае не масляные. Кроме того, при организации во время работы экспозиции необходимо контролировать параметры светового, температурно-влажностного и санитарно-гигиенического режима. Действие естественного освещения на документы на бумаге должно быть сведено к минимуму посредством применения жалюзи, штор, специальных пленок. Материалы витрин должны быть безвредны для документов. Ну и такое простое требование, то, что при работе руки и поверхность, на которой работают, должны быть чистыми и сухими. При работе целесообразно использовать хлопчатобумажные перчатки. Так, и
заключении, все-таки я вот собрала такой небольшой список рекомендуемой литературы, с которой, в общем-то, полезно ознакомиться тем, кто ведет какую-то выставочную деятельность. В общем-то, надеюсь, что она в большинстве своем, в общем-то, доступна будет, потому что это есть что-то можно найти вот на Киберленинке, e-library, что-то можно найти на сайте Российской государственной библиотеки. Ну, а что-то, какие-то документы библиотеки получали, я надеюсь, так в качестве обязательного экземпляра. Ну вот, по выставочной деятельности у меня все. Если есть какие-то вопросы, можно их сейчас задать, можно обратиться по указанному здесь адресу. Ну и кроме того, хочу сказать, что, в общем-то, на этом разговор о экспонировании документов не заканчивается. 12 декабря Тверская областная универсальная научная библиотека планирует провести вебинар. Ну, пусть Алла Петровна меня простит за то, что я его стащила после хлеба, а может быть, она хотела об этом объявить, который также будет посвящен очень многим аспектам организации выставочной деятельности библиотеков. Так что, пожалуйста, присоединяйтесь и не забудьте еще об этом мероприятии. Так что, если есть какие-то вопросы, пожалуйста, я отвечу. Да, где можно найти тест-бумагу? Тест-бумагу можно заказать у нас. Мы ее изготовим вам, если она вам будет очень нужна. Так что обращайтесь к нам, контактная информация у вас есть. Сколько стоимость этой бумаги? Ну, знаете, в общем, то, что мы раздавали библиотекам, это было не очень большое количество. Мы давали где-то по 5 небольших листочков, так что я не думаю, что это будет очень дорого. Потому что сейчас так вот прямо я не могу вам сказать. Надо обсчитать сейчас. Спасибо. Спасибо, Наталья Ивановна. Очень интересный доклад. И мы прямо все для практической деятельности заслушались здесь. Спасибо огромное. У нас... Это опять мой доклад. Так что мы с вами прощаемся. Наталья Ивановна расскажет про сохранность документов при использовании RFID-метода в работе. Поэтому, если вам нужно время, может быть, глоточек сделать или нет? Я уже сделала все, спасибо. Да. Хорошо. Мы готовы слушать. Значит, технология радиочастотной идентификации RFID используется в крупнейших библиотеках мира с 1999 года, позволяя сотрудникам библиотек ускорять процесс обслуживания читателей, инвентаризации, обеспечивая сохранность книг, порядок в хранилищах. Сегодня насчитывается более 1500 библиотечных хранилищ, для учета и сохранности в которых используются RFID-метки. Ну, вот несколько лет назад к нам обратилась одна библиотека с вопросом, можем или не можем ли мы использовать RFID-метки при работе с редкими книгами, потому что, в общем-то, RFID-метка несет функцию не только функцию идентификации определенной книги, но и в значительной мере обеспечивает безопасность книги. И поэтому, естественно, их использование в фондах редких книг, в общем-то, представляется таким надежным способом обеспечения сохранности книги как единицы хранения. Но вот, к сожалению, к тому времени библиотеки имели уже такой печальный опыт, многие библиотеки, работы со штрих-кодами, которые, в общем-то, тоже в значительной мере облегчали работу библиотекарей, особенно в залах свободного доступа. Но уже через 1,5-2 года, что было замечено, то, что эти штрих-коды, особенно когда они были наклеены на титульную страницу книги, давали пятна и на обороте той страницы, на которую они были наклеены, и эти же пятна впоследствии переходили на соседние листы.
И поэтому вполне логично был задан вопрос, а можем ли вообще использовать метки, хотя, в общем-то, они и не наклеиваются на лист книги, наклеиваются они, как правило, на форзац, можно ли их использовать для редкой книги. Ну и, в общем-то, мы провели исследование меток и для того, чтобы ответить на этот вопрос. И вот с результатами этого обследования нашего исследования я вас кратко и ознакомлю. Вот, в общем-то, наиболее распространенные метки представляют собой самоклеящиеся этикетки. В отличие от штрих-кода, где информация хранится в графическом виде, на метку данные заносятся и считываются при помощи радиоволн. И основные работающие составляющие RFID-метки – это микрочип, на который записывается специальный код, позволяющий идентифицировать каждый документ, и антенна, которая с помощью радиоволн может обмениваться данными со считывающим устройством. Но вот, если мы посмотрим на структуру RFID-метки, она, в общем-то, содержит еще и такие другие слои. Ну, значит, это бумага основа, которая защищает антенну и микросхему. Это клеящий слой, с помощью которого метка крепится к документу. И это силиконовая бумага, которая, в общем-то, несет на себе такие вот вспомогательные функции, потому что при наклеивании метки на бумагу она удаляется. Значит, с точки зрения обеспечения сохранности документа как материала записи информации, не как единицы хранения, а именно как вот материала носителя информации, опасность для документа могут представлять клеевой слой и материал основы метки. То есть клей, с одной стороны, должен обладать хорошей и не ослабевающей со временем адгезией, а с другой стороны быть химически инертным по отношению к бумаге книги, не вызывать ее повреждений и, в частности, образование пятен в местах применения. Материал основы метки также должен быть безвреден для документов, стабильным во времени, что исключает образование продуктов его деструкции и переход их на соседние листы. Таким образом, материалы метки гарантированно не должны оказывать отрицательного воздействия на бумагу документа, что особенно важно при их использовании в фондах редкой и рукописной книги. В общем, объектом исследования у нас служили метки 3 производителей. В общем-то, я не буду называть этих производителей для того, чтобы меня, в общем-то, не обвинили в несанкционированной рекламе. Скажу только, что один из этих производителей отечественный. Значит, как показали наши исследования, материалом основы метки, что являлось во всех случаях, была это полимерная пленка, это была бумага из древесно-беленой сульфатной целлюлозы, и это была бумага из хлопковой целлюлозы. То есть можно сказать, что, в общем-то, материалы, которые представляются довольно-таки долговечными и стабильными при хранении. Значит, как мы исследовали влияние метки на бумагу документа. То есть был модельный образец бумаги, это была бумага из 100% хлопковой целлюлозы. Часто мы ее используем в наших исследованиях как такой модельный образец старой тряпичной бумаги. И метка наклеивалась на образец бумаги, после чего в процессе искусственного тепловлажного и светового старения мы фиксировали изменения белизны наружной стороны образцов метки, бумаги, на которую метка была наклеена, и то есть со стороны и бумаги, со стороны метки смотрели, но и для контроля мы использовали просто бумагу из 100% хлопковой целлюлозы. Значит, что показало изменение белизны меток, что, в общем-то, и меток, и бумаги со стороны метки, и самой бумаги. То есть, как мы видим, в процессе искусственного тепловлажного старения, то есть, в общем-то, у 2 производителей, изменение наружного слоя метки практически не изменялось. У меток 3-го производителя наблюдалось снижение белизны
как самой метки, но, в общем-то, снижение белизны комплекса бумага плюс метка как со стороны метки, так и со стороны бумаги, в общем-то, было гораздо меньше, чем изменение белизны самого материала метки. То есть, в общем-то, можно было говорить о том, что все-таки материал довольно-таки стабилен во времени. В процессе светового старения, в общем, мы наблюдаем ту же самую картину, и причем метка третьего производителя оказалась, в общем-то, к воздействию света более стабильна, чем к воздействию повышенной температуры и повышенной относительной влажности. Важным моментом явилась прочность склеивания комплекса метка плюс бумага в процессе тепловлажного и светового старения. Значит, метка наклеивалась на бумагу, после чего мы проверяли прочность склеивания на взрывной машине. Расщепляли комплекс, один конец вставляли в верхний зажим, другой в нижний. В общем-то, что мы увидели? То разрушающее усилие, которое надо приложить для того, чтобы оторвать метку от бумаги, у первого и второго производителя, у первого производителя несколько снижалось, у второго и третьего производителя, в общем-то, наоборот, возрастало. То есть прочность склеивания была довольно-таки высока, и можно сказать, что практически не менялась во времени. В общем-то, то же самое мы наблюдали и в процессе светового старения. То есть разрушающее усилие, направленное на то, чтобы отодрать метку от бумаги, в общем-то, было довольно-таки высоким, и хоть и изменялось, но все-таки было довольно-таки стабильным. Кроме того, что мы заметили, что в процессе испытаний расслаивание всегда происходило не по границе раздела двух материалов, то есть метка и бумага, а непосредственно по бумаге, на которую наклеенная метка. То есть адгезия метки к бумаге достаточно высока и сохраняется как в атмосфере повышенной температуры и относительной влажности воздуха, так и при воздействии света. Значит, старение у нас проводилось в специальной камере. И, к сожалению, в общем-то, конструкция камеры такова, что когда мы ее выключаем, там возможно образование конденсаторной влаги. И у нас было несколько образцов, на которые попала все-таки конденсаторная влага. И вот именно в этом случае, в случае непосредственного попадания влаги на бумагу, происходило отслаивание метки от бумаги. Расслаивание проходило не по, как я сказала, не по бумаге, а именно метка отслаивалась от бумаги, но только при непосредственном попадании влаги на комплекс исследований. Значит, также, что может еще служить таким вот показателем негативного влияния клея или какого-либо материала на бумагу документа? Это изменение значения pH образцов. Значит, мы измеряли в процессе, опять-таки, искусственного тепловлажного и светового старения изменение значения pH наружного слоя метки и значение pH комплекса метка плюс бумага со стороны бумаги. Значит, как мы видим, что, в общем-то, значение pH наружного слоя метки составляло где-то 6,3, 6,4, 7,2, то есть было или нейтральным, или близко к нейтральному. Значит, со стороны комплекса метка плюс бумаги также где-то 6,3, 7,3, 6,6, то есть тоже было или нейтральным, или близко к нейтральному. И, в общем-то, значение наружного слоя метки, можно сказать, что сохранялось в процессе искусственного тепловлажного старения, и сохранилось также и значение pH комплекса метка плюс бумага со стороны бумаги. То есть это нам показало, что отрицательного влияния клея на бумагу документа тоже не было. В общем-то, ту же самую картину мы наблюдали и в процессе искусственного светового старения. И какие основные выводы мы
смогли сделать по результатам нашего исследования, это то, что нейтральное и близко к нейтральному значению pH наружного слоя меток сохраняется при длительном воздействии света, повышенной температуры и относительной влажности воздуха. Бумага документа под меткой сохраняет оптические свойства под действием света, повышенной температуры и относительной влажности воздуха в течение длительного времени. Бумага документа под меткой сохраняет первоначальное значение pH также в течение длительного времени. Установлено, что материал основы меток представляет собой полимерную пленку, бумагу из текстильных волокон, бумагу из древесной целлюлозы. И эти материалы стабильны под действием света, повышенной температуры и относительной влажности воздуха в течение длительного времени и не вызывают повреждения бумаги документа. Значит, по данным производителей, срок службы RFID-метки соизмерим со сроком службы книги. Но, в общем-то, иногда такие утверждения вызывали некоторую такую долю сомнения и даже у самих производителей меток. И поэтому даже вот одни производители меток, в общем-то, задали нам такой вопрос, как можно проверить, действительно ли это так, и действительно ли срок службы метки соизмерим со сроком службы книги. Но существует специальный стандарт на определение долговечности радиотехнических изделий, но, к сожалению, мы не обладали ни такой вот приборной базой для выполнения таких исследований по стандарту. Мы, в общем-то, пошли по более простому пути. И благодаря, в общем-то, нашим коллегам из универсального читального зала мы отобрали довольно-таки большое количество книг разных по толщине, с разными материалом, с разным переплетом, с разным материалом переплета. Ну, на эти книги были наклеены метки. И вот эти книги мы также состарили в камере искусственного старения в течение довольно-таки длительного времени. И практически каждые сутки искусственного тепловлажного старения мы смотрели, как работает или не работает метка. То есть мы подносили ее к специальному устройству, которое стоит в читальном зале. И результаты испытаний показали, что метки полностью сохраняют работоспособность при длительном воздействии повышенной температуры и относительной влажности воздуха, подтвердив таким образом утверждение производителя о том, что срок службы книги и метки примерно одинаковый. И, в общем-то, это исследование позволило нам также утверждать с большой долей уверенности, что в случае возникновения аварийной ситуации, ну, в частности, например, какого-то затопления, аварии отопительной системы, информация, которая записана на метке, сохранится. И результаты наших исследований опубликованы. Если кто-то хочет почитать, можно обратиться к нашей первой работе. Значит, она доступна на e-library. В общем-то, ее достать не представляет сложности. Но и имеется у нас еще 25-й сборник. В общем-то, надеюсь, что многие библиотеки получают его как обязательный экземпляр. Хотя, в общем-то, в последнее время тираж его очень сократился. Значит, часть результатов исследований опубликованы там. С ними можно еще познакомиться и уже непосредственно в этом сборнике. Так что, ну вот, кратко о влиянии RFID-метки на сохранность документов у меня все. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте. Я на них с радостью отвечу. Нету практики в это, на редкий фонд, нету практики, и поэтому как бы это выступление очень как бы это актуально и подтверждает, что можно, значит, редкую книгу нашу можно, значит, это, освечивать, да? Потому что мы на редкую книгу не делали, не зная, какая будет реакция. Нет, ну мы в принципе начали свою технологию рфитметирования только вот сейчас, в этом году. На новые книги, да, на редкие книги. Наталья Ивановна, тут вопрос из зала возникает, что, то есть, подтверждение
подтверждаете вы или нет. То есть на редкие книги мы можем начать практику форматирования. Да. Вы рекомендуете или все-таки... В общем, я хочу сказать, что отрицательного воздействия метод нет. Если у вас есть необходимость, то, конечно, это можно делать. Но опять-таки я хочу сказать, что процесс начала использования метода, он все-таки должен быть очень хорошо продуман. Потому что вот в одной библиотеке, это, если я не ошибаюсь, это была Астрахань, они использовали широко метки на отделе абонемента. И, к сожалению, вот что оказалось, что да, метки они наклеили на книги, все вроде было хорошо и прекрасно. Но довольно-таки через короткое время они увидели, что на каких-то книгах поврежден переплет, их надо было отдать в переплет. Какие-то книги вообще необходимо списать. То есть вот эта вот целостная картина, которая была создана с помощью этих RFID-меток, в общем-то, она уже была нарушена. Поэтому очень хорошо, необходимо прежде всего просмотреть фонд, прежде всего. Если имеются какие-то документы, на которых необходима реставрация, значит, наверное, перед использованием меток ее надо провести. Или же, значит, изготовить какие-то тогда контейнеры, куда можно поместить эти книги, чтобы дождаться реставрации. Потому что использовать можно, но все-таки надо понимать, что если какая-то книга выпадает уже из общего числа, из общего фонда, то вам трудно будет потом проводить даже ту же, вот, например, ту же проверку фонда. Поэтому, то есть, вот какую-то логистику процесса вам необходимо будет выстроить самостоятельно. Вопрос в чате. Да, вопрос в чате, я озвучу его. В принципе, здесь видите, каков процесс изготовления меток. Вопрос к производителю все-таки. Вопрос к производителям, да. Вопрос, это, наверное, да, к производителю. Но что я хочу сказать, что, в принципе, метки же они бывают разные, тоже, как и компакт-диски. То есть, как считается, что метку можно перепрограммировать много раз и все такое. Но, к сожалению, в общем-то, часто мы поставлены в такие условия, когда вынуждены приобретать сейчас то, что дешевле. И поэтому, если вы приобретаете метки, то, в общем-то, вам очень нехорошо, необходимо разработать само техническое задание. Потому что многие фирмы, которые производят метки, они говорят о том, что у них есть такие метки, как, например, архивные RFID-метки, которые можно использовать без вреда для документа. Значит, естественно, наверное, их цена каким-то образом отличается от тех меток, которые можно также, например, программировать один раз. Вот. То есть, опять-таки, я говорю, надо изучить то, что предлагается на рынке, понять, что вы хотите использовать, и очень хорошо продумать техническое задание при их приобретении. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо, Наталья Ивановна.